Всем привет! Сегодня буду вязать такой узорчик. Первый ряд вяжем. Первая петля кромочная, 2 петли лицевые. Начинаем вязать узор. Первые 2 петли вяжем. Сначала вяжем вторую петлю за переднюю стенку лицевой петлей. Не снимая, провязываем за переднюю стенку лицевой петлей вторую петлю. Теперь вместе 2 петли снимаем. Следующие 2 петли вяжем. За заднюю стенку вторую петлю провязываем лицевой. Теперь за переднюю стенку провязываем первую петлю. И снимаем 2 петли вместе. Дальше вяжем 5 петель изнаночными петлями. Следующую петлю переворачиваем, снимаем, переворачиваем, одеваем. И с нее вывязываем 15 петель. Одна петля, вторая накид. Петля, накид. Петля, накид. Шесть петель. Седьмая, восьмая. Девятая, десятая, одиннадцатая, двенадцатая, тринадцатая, четырнадцатая и пятнадцатая петля. Снимаем. Вывязали 15 петель. Дальше вяжем 5 петель изнаночных. Снова повторяем 2 петли. Сначала провязываем вторую петлю за переднюю стенку лицевой. Теперь провязываем за переднюю стенку первую петлю лицевой петлей и снимаем вместе 2 петли. Следующие 2 петли за заднюю стенку вторую петлю провязываем лицевой петлей. Первую петлю провязываем лицевой за переднюю стенку. Следующие 5 петель вяжем изнаночными петлями. 1, 2, 3, 4, 5. Следующую петлю переворачиваем. И с нее вывязываем 15 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Снимаем. Следующие 5 петель изнаночные. И снова за переднюю стенку вторую петлю провязываем лицевой. Первую петлю провязываем тоже за переднюю стенку лицевой. Вместе снимаем. Следующие 2 петли за заднюю стенку провязываем вторую петлю лицевой за заднюю стенку. А первую петлю за переднюю стенку тоже лицевой. Последние 3 петли. Первые 2 вяжем лицевыми. 2 лицевые. Последняя кромочная изнаночной.
Второй ряд вяжем. Первая петля кромочная, 2 петли лицевые. Дальше вяжем так. 1, 2, 3, 4 петли изнаночные, 5 петель лицевых. Пятнадцать вывязанных петель из одной петли вяжем по такой схеме. Первые 3 петли изнаночные, дальше 3 лицевые. Снова 3 изнаночные. Опять 3 лицевые. Последние 3 петли из 15 вяжем изнаночными петлями. 3 изнаночных. Дальше вяжем 5 петель лицевых. Четыре изнаночных. Снова 5 петель лицевых. Следующие 15 петель, вывязанных из одной петли, вяжем 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые. Снова 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые. Последние 3 петли изнаночные. Дальше 5 петель лицевых. 4 петли изнаночные. 3 петли, 2 петли лицевые, на изнаночная кромочная. Третий ряд вяжем. Первая петля кромочная, 2 петли лицевые. Дальше вяжем узор. Первые 2 петли сначала провязываем вторую петлю за заднюю стенку лицевой петлей. И первую петлю провязываем за переднюю стенку лицевой петлей. Снимаем теперь вместе 2 петли. Следующие 2 петли. Вторую петлю провязываем за переднюю стенку лицевой петлей, не снимая. Провязываем первую петлю за переднюю стенку лицевой петлей. Снимаем 2 петли. Следующие 4 петли вяжем изнаночными петлями. Следующие 2 петли
вяжем лицевой петлей вместе за переднюю стенку. Дальше 2 петли лицевые, 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые. Три петли изнаночные, 2 петли лицевые, 2 петли переворачиваем, перекручиваем и провязываем их вместе лицевой. Следующие 4 петли изнаночные. 2 петли, 2 петля вяжем лицевой за заднюю стенку, не снимая, провязываем первую петлю за переднюю стенку, тоже лицевой. Снимаем 2 петли. 2 петли за переднюю стенку провязываем. Сначала провязываем вторую петлю за переднюю стенку лицевой, а потом первую петлю за переднюю стенку лицевой. Снимаем вместе 2 петли. 4 петли изнаночные. 2 петли вместе лицевой за переднюю стенку. Петли лицевые, 3 петли изнаночные. Три петли изнаночные. 2 петли лицевые. Переворачиваем 2 петли, перекручиваем и провязываем их вместе лицевой петлей. Следующие 4 петли изнаночные. 1, 2, 3, 4. И снова за заднюю стенку 2 петлю провязываем лицевой. Первую петлю провязываем лицевой за переднюю стенку. Снимаем 2 петли вместе. 2 петли. 2 петлю за переднюю стенку провязываем лицевой. Не снимая, провязываем первую петлю за переднюю стенку, тоже лицевой. Снимаем вместе 2 петли. 3 петли. 2 петли лицевые. Последняя изнаночная. Четвертый ряд. Первая петля кромочная. 2 петли лицевые. И дальше вяжем все петли по рисунку. Изнаночные петли изнаночными, лицевыми. 3 петли. 2 петли вяжем лицевой и последняя изнаночная. Изнаночная, 4 петли изнаночные, 4 петли лицевые, 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые. Четыре петли лицевые.
4 петли изнаночные. Четыре петли лицевые. Три петли изнаночные. Три петли лицевые. Три петли изнаночные. Три петли лицевые. 3 петли изнаночные, 4 петли лицевые, 4 петли изнаночные, 3 петли последние, вяжем 2 петли лицевые. Последняя изнаночная. Пятый ряд. Первая петля кромочная, 2 петли лицевые. Провязываем 2 петли лицевыми петлями. Сначала вяжем вторую петлю за переднюю стенку лицевой. Потом провязываем первую петлю за переднюю стенку лицевой. Снимаем вместе 2 петли. Следующие 2 петли вяжем. Вторую петлю вяжем за заднюю стенку лицевой. Первую петлю вяжем за переднюю стенку, тоже лицевой петлей. Снимаем вместе 2 петли. Следующие 3 петли вяжем изнаночными петлями. Дальше следующие 2 петли за переднюю стенку вместе лицевой. Две петли лицевые, 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые, 3 петли изнаночные, 2 петли лицевые, следующие 2 петли перекручиваем. Одеваем назад на спицу и провязываем их вместе лицевой. Следующие 3 петли изнаночные. И снова повторяем узор. Вторую петлю провязываем за переднюю стенку лицевой. Не снимая, провязываем первую петлю за переднюю стенку лицевой петлей. Снимаем вместе 2 петли. Следующие 2 петли за заднюю стенку лицевой провязываем вторую петлю. Не снимая, провязываем первую петлю за переднюю стенку лицевой петлей. И снимаем вместе 2 петли. Следующие 3 петли изнаночные. Две петли за переднюю стенку вместе лицевой. Две петли лицевые. 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые, 3 петли изнаночные, 2 петли лицевые,
Следующие 2 петли перекручиваем, одеваем назад на спицу и вместе провязываем лицевой петлей. Следующие 3 петли изнаночные. Снова вторую петлю провязываем лицевой за переднюю стенку, не снимая. Провязываем лицевой за переднюю стенку первую петлю. Снимаем вместе 2 петли. Следующие 2 петли. Вторую петлю провязываем лицевой за заднюю стенку. Первую петлю провязываем за переднюю стенку тоже лицевой петлей. Снимаем вместе 2 петли. Последние 3 петли, 2 петли лицевые, 1 петля изнаночная. Шестой ряд вяжем. Первая петля кромочная, первые 2 петли, следующие 2 петли лицевые. Дальше вяжем по рисунку. Изнаночные петли изнаночными, лицевые лицевыми. До последних 3 петель. 1, 2, 3, 4. 4 петли изнаночные. Петли лицевые, 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые, 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые, 3 петли изнаночные. Петли лицевые, 4 петли изнаночные, 3 петли лицевые, 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые. 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые, 3 петли изнаночные, 3 петли лицевые, 4 петли изнаночных. Последние 3 петли, 2 петли лицевые и изнаночная петля.